Добрый день, дорогие друзья! Очень часто приходят пациенты с такими жалобами, как приступообразный кашель, вплоть до приступов рвоты, то есть, который может настигать в любое время и в любом месте, в самом неожиданном. Многие говорят даже там, сижу на работе и начинается кашель, который не останавливается, пока я не выпью теплой воды, пока немного не отвлекусь и так далее. Причиной такого кашля очень часто бывает аллергический процесс. Такие пациенты говорят, что протекает он на фоне хорошего самочувствия, без повышения температуры. Причиной такого кашля могут быть вдыхаемые аллергены, которые содержатся в окружающем воздухе. Это домашняя пыль, библиотечная пыль и многие другие ингаляционные аллергены. Если вас беспокоят такие симптомы, то, конечно, нужно провести спецаллерготестирование на группы дыхательных аллергенов и подобрать корректное лечение.